Всем привет, ребята, с вами я, Рома, и сегодня у нас плывет вот такой катер. Хороший. И еще катер там плывет. Ну, это больно на катер не похоже, это на яхту похоже, но это катер. Вон он прям по волнам едет. Хочет проехать. Всем пока, ребята, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Все.